вчера. Мы получили разведданные. Мы, во-первых, знали, что наши побратимы из Донбасса, наши побратимы армейских частей, не буду их называть, чтобы не палить дислокацию, они уже ведут бои в Лавайск, вели уже на протяжении двух дней. До этого мое подразделение также принимало участие в первых штурмах Иловайска. В общих чертах мы имели какое-то видимое представление о ситуации. Нам было дано очень много развед информации. Поэтому разведданным мы не должны были встретить особое сопротивление. Нам обещали то есть, крупную поддержку авиации, бронетехники. Те, кто давал эти разведданные, генералы, не обладали вообще никакой картиной боя, никакими реалиями. То есть, что сделало наше подразделение, это, это было чудо, можно сказать. То есть, вы фильм 300 спартанцев видели. Все могло получиться где-то в таком мире. Мы вошли в город, который нас, в принципе, взяли в окружение. И держались там всю ночь и следующий день. То есть каждый двор, то есть там были сепаратисты. Они ведут себя очень бесчестным путем, они себя покрыли позором на всю жизнь. Они используют мирное население, прикрываясь как щитом. В подвалах сидят старики, они сидят прямо за ними, выгоняя их на улицу. Все как один рассказывают, никого не видели, никого не слышали. Они берут детей, садят их на мотоциклы, проезжают возле наших позиций и после этого бьет по нам артиллерия прицельным огнем. Они наводят точно таким же образом снайперов на нас. Мы, естественно, не можем открыть огонь, что мы люди, мы понимаем, что это украинцы, это дети, несмотря даже если это дети этих зверей. Мы не можем действовать их методами, то тогда мы превратимся в таких же, как и они. Следующий день, да, был для нас как бы и ночь и день были жаркими. Каждый готовился уже к самому худшему. Но парни все справлялись, все сто процентов держались молодцом. То есть что мы утром выжили, это уже было первое. Чудо. Утром также на нас шла бронетехника. Мы слышали рев моторов, звук гусеничных траков. Особый привет парням с артиллерии. Ихняя работа, блин, действительно спасла нашу роту уже в третий раз. Это единственные ребята, которые, наверное, стараются на этой войне. То есть начальство забывает о них, забывает о тех коробках, которые горят без поддержки, без ремонта. Забывает о батальонах. Вот, хочу сказать про добровольческие батальоны. Это, наверное, последний свет рыцарства и вот самурайского такого воинского духа в нашей стране. Эти люди пошли добровольно. Многие пытаются спекулировать на этих батальонах. Некоторые, может, и создали другие батальоны с целью что-то распиарить, что-то доказать кому-то. И вот это на роли, чей батальон взял, чей батальон вышел, это какие-то детские садлин. Мы вышли, они вошли. Сейчас очень часто, я замечаю, все спекулируют на этой теме. На крови наших ребят. Мне стало. Стало видомо, что деякие писаки у интернет. Очень нехорошо характеризирует вчерашнюю ситуацию и то, как из нее вышло мотолю на Так я хочу сказать, хоть деятели сами что такое находиться в полуокружении, в абсолютно незнакомом городе, без нормальных данных разведки, прежде всего уровня округа, и без ничего. Значит так, как вы, с теми ресурсами, с какими нас вчера, вчера и позавчера отправила. Отправила туда командование в особи генерала, такие операции не делаются. Это противопоказано. нельзя входить подразделению пехотному по вооружению и по структуре таким без прикрытия бронетехники нельзя это не это нарушение всех основ военной тактики работы в городе